Как вам такой необычный калачик? Короче, прилетел мне вот такой вот необычный заказ. Сделать резонатор на вот такой вот китайский моторчик, который обычно становится на триммеры. Но здесь у нас целых 60 плюс кубов. Вот. И, в общем-то, захотели увеличить мощность. И поэтому я изготовил такую вот компактную выхлопную систему, которая должна добавлять ощутимый прирост мощности на верхах. В основном я, конечно, делаю резонаторы на скутера. Вот они, основные модели, по картерам которых я собираю трубы. Но, в общем-то, решил взяться за такой вот интересный заказ и, в общем, слепить такой необычный калачик.